Уважаемые друзья, знакомые, товарищи и просто обычные хорошие люди. Данную запись песен мне хочется сделать не из-за вокальных моих данных, а за содержание красивых песен разных лет. Буду рад, если их будут слушать родные, друзья, знакомые. А если доведется через эти песни услышать своих однополчан, то это будет великой радостью. Служил в Венгрии с 1961 по 1964 годы. Город Кишкун-Халаш. Полевая почта 34-163. С пожеланием всем доброго здравия и благоденствия жизни. А первую свою песню мне хочется начать со стихов Юрия Висбора, который называется «Сорокалетие, взяв за середину». Нас выбирает музыка по лицам, нас выбирает судьбы, как по нотам, записаны в нестойкие страницы каким-то все напутавшим фаготом. В тех нотах есть живущие фигуры и те, кто, попрощавшись, улетая, но в самой середине партитуры есть наша с вами песенка простая. В наш век всему простому мало места, из старого лишь моден перстень старый. Я сам поклонник джазовых оркестров, но верю в семиструнную гитару и верю, что разлука есть потеря, что честь должна быть спасена мгновенно. Я вас люблю, я в это тоже верю, хоть это говорят несовременно. Что было, то забудется едва ли, сорокалетие взяв за середину, мы постоим на этом перевале и тихо двинем новую долину. Там каждый шаг дороже ровно вдвое, там счет идет, что раньше не считалось, там нам, моя любимая, с тобою еще вторая молодость осталась, там нам, моя любимая, с тобою еще вторая молодость осталась.